Трибунал – это целая веха у творчасці Геннадия Аўсянікава. Эта п'еса «Макаёнка» таксама вельмі много зрабіла у асваенні тэмы вайны беларускай драматургіі. Трагікамізм – это вельмі складаная рэч. Тут можна і перабаршчыць, і не дацягнуць. І тут вобраз галоўны Аўсянікаў як ніхто лепш перадаў. Калі ў Маскве на Малой Броннай ставіўся этот спектакль, то Геннадзь Аўсянікаў з Макаравай ездзілі туды, і спектакль ішоў увесь на рускай мове, а яны гралі на беларускай, і это вельмі здорава спрымалася гледачом маскоўскім, саюзным гледачом, таму што такі каларытны характар мог стварыць толькі Геннадзь Аўсянікаў. А я ж думал, что вы разумные. А вы ничегосеньки. Ай-яй-яй. А советская влада столько на вас сродков потратила. Вучила вас. Наставников присылала до сюля, это розные замежные мовы вам, физику вам, химию вам, гастрономию вам. А вы, да что у вас в голове? Тьфу, пакуль у вас в голове. Это ён будет нас что-то... Я советскую власть вспоминаю, что тут. Да тихо ты. Тихо. Тут нечто, скажи правду. Что? Ну во. Тобі, здається, не дарма орден дали. И макачор починає нечто варить. А ну развязаться, когда я кажу, быстро освободите, чуете? Ты пока что не кричи. Ты пока что помолчи. Не могу я молчать, вы человека загубите. Який ты человек? Так не мяне. Я ще одного. Выйдите все с хаты, я нечто мате повинен сказать. Ну? Ну выйдите, девчатки. Вот попался у нерод. Ни у задки, ни у перод. Полинушка. Поля. Полюшка, Поля, Полюшка, шо. Ну подойди ближе, не бойся, я зляз. Говори. Да подойди ближе, не хочу, я как дети чую. Слухай ты, я тебе насквозь бачу. Ты что, хочешь все у жарточки перекрутить, не надейся. Какие тут к черту жарточки, коли ни рук, ни ног не чую. Ну что с тобой сталося, баба? Муж я тебе ти не муж, а? Ну хоть трошки ослабони. Так ты это мне хотел сказать? Не. Ну добре. Коли ты уже решила со мной расправиться, так безлитосно, то напоследок скажи мне, где, коли и с кем я тебе здрадил. Было такое ці не? Боялся. Эх ты, любил я тебя, а не боялся. Жалел я тебя. Ты ж меня так само любила. Я ж ведаю, жалела. Любила. Ты чего ж ты теперь своими руками хочешь со свету звести меня, а? Да ты ж ненормальный. Тебе, певно, шаленый собака укусил. Это ж треба старостом. Ну, ты что? Да, это ж так. Вот сколько год с тобой живу, а не ведал тебя. А ты вояка. Не разжалишь, холера. Ну скажи, ну признайся, за все життя, неужели у тебя от меня никаких секретов не было, а? Ну что ты молчишь? Признавайся. Есть? Поля, были? Есть. Какие? Не скажу. Ну и добре, бачиш, я и не допытываюся. Але не допытывайся и ты у меня так само есть свои секреты. Какие? Сказал, не допытывайся. Ну и неси свои секреты в пейку. Все? Не, чекай, куда ты? Ну, ясочка, палочка, золотка. Фух. Дай в ухо. Не вкушу. Ну. Вино. Дай в ухо. Где? Детям скажешь? Честное слово не скажу. Развяжи. Перекрестись. Чем? Развяжи. А дело? Дай в ухо. Ой. Ну? И скажи, что староста прислал. Прислал староста. Козыры, бубны, полторы-двойки. Чуешь? Козыры, бубны. Дети? Дети! Полина! Дети! Полина, ты честное слово дала, Поля. Так это ты, значит, так целый. Полина. Поля.
Полина, Полина, коли скажешь, забью, Поля. Мама, что ты хочешь, фашист? Мама, отрывайте его, никуда не пускайте, я тебе меньше иду. Мама, кто там? Никуда его не пускайте, я кутенько приду, тримайте его. Дайте воды. Зина, датушка, дай. Води можна. Води навіть ворогу дають. Дякую, сынок. Поспогадав. Дожився. Ну и дякую вам. Век помнить буду. Короткий вік. Зина, вон на лавці бычок лежить. Дай його мені, да дай пропалить. Не давай. Хай же курає напоследок, хай курає. Зина, поправ, а то втече. Да ви, блядь. Ну шкода, не докурила ще, ну. Ну ладно, все равно ему... Володя! Володя! Ну, ось такий колобок Геннадія Овсянникова. Два народных, дружба, конкретная дружба творчая. Есть книга, подписанная Андреем Макаенком, Геннадию Овсянникову. Я не помню дословно, но там такая пошлая фраза: «Я не могу без тебе, як ты не можешь без меня, твой Андрей». Это и заповед, и развитание, и пожадание творчих удач своему молодейшему сябру, своему коллегу и, можно сказать, своему соавтору, бо добрый актор, и он же соавтор драматурга, потому что драматург некоторые свои образы робить контурно, а наполняя их плотью, страстями и гневом и радостью, актор сапраўдный.